Кабинет министров утвердил индикативный план социально-экономического развития Абхазии на 2025 год. Документ представила вице-премьер-министр экономики Кристина Озган. Совокупный объем производства товаров, работ и услуг спрогнозирован в сумме 196 миллиардов 284 миллиона рублей, в том числе в сельском хозяйстве порядка 11 миллиардов 592 миллионов. Внешнеэкономическая деятельность более 59 миллиардов рублей. Прогнозные объемы производства в 2025 году без учета сельского хозяйства и показатели внешнеэкономической деятельности составили 125 миллиардов 341 миллион рублей, что на 34,4% больше аналогичных показателей, запланированных в прошлом году. Внешнеэкономическая деятельность 59,2 миллиарда рублей или 28% по отношению к прогнозу 2024 года. Объем экспорта спрогнозирован в сумме 8,2 миллиарда рублей, что составляет 13% по отношению к факту 2023 года. Показатель сформирован с учетом увеличения стоимости экспортируемой алкогольной продукции в рамках весенних решений правительства об установлении нормы рентабельности. Экспортная корзина практически не изменилась. И в основном это алкогольная продукция, рыба и, соответственно, цитрусовые. Совокупная прибыль по всем отраслям экономики на 2025 год спрогнозирована в сумме 8,6 миллиардов рублей, что на 24% больше прогноза 2024 года и на 49,6% выше факта 2023 года. Средняя норма прибыли 7%. Кабмин принял постановление об инвестиционном товариществе. Речь идет об установлении порядка обособленного учета доходов и расходов, осуществляемого управляющим товарищем. Данный порядок устанавливается по согласованию между Министерством по налогам и сборам и Министерством финансов. Также решением правительства будет создана государственная информационная система стратегического планирования. Кабмин внес изменения в ведомственную среднесрочную целевую программу модернизации бюджетного учета и отчетности Республики Абхазия на 2022-2024 годы. Документ представил вице-премьер-министр финансов Владимир Делба. В завершающей стадии находится сама реализация большого масштабного проекта, который уже третий год реализуется в нашей стране. Этапы, они проходили разновременно, очень много там новизны, новшества, и с учетом потребностей, необходимости нужно сейчас осуществить техническую поддержку, первичную техническую поддержку. Изначально планировали о том, что, возможно, потребуются дополнительные бюджетные ассигнования, но мы провели консультации, оптимизировали ряд расходов, потому что устанавливается программа на платформе действующей, которая уже у нас есть в бюджетной системе. И сэкономленные средства нам, во всяком случае, позволят частично обеспечить эти мероприятия. Дополнительных ассигнований не потребуется, поэтому мы попросили перераспределить эти средства на достижение окончательного результата. Очень надеемся, что в октябре месяце будет завершен проект, мы его покажем, будет соответствующая презентация к нам. Очень много интереса уже проявляют к этой программе. Очень много внешних пользователей. Мы уже составили полугодовую бюджетную отчетность в новой программе, в новом формате. Поэтому надеемся на то, что 2024 год будет ознаменован тем, что программа будет запущена, а в 2025 году мы постараемся на всю территорию Республики Абхазия ее распространить, как недавно сделали с электронно-цифровой подписью, с бюджетными обязательствами, с денежными обязательствами. То же самое попробуем повторить и в следующем году. Решением Кабмина Министерство по энергетике и транспорту будет осуществлять лицензирование деятельности по перевозкам пассажиров автомобильным транспортом, международной автомобильной перевозки грузов, хранению и оптовой продаже горюче-смазочных материалов. Решением правительства внесены изменения в постановление о комиссии по вопросам пропавших без вести в период Отечественной войны народа Абхазии. Персональный состав комиссии утверждается премьер-министром. Кроме того, Кабмин внес изменения в постановление об утверждении правил, регулирующих осуществление государственной регистрации юридических лиц и форм документов, используемых при регистрации. Содержащиеся в Госреестре сведения о конкретном юридическом лице представляются по запросу в виде выписки, копий документов или справки.
В том числе указанная в данном пункте информация представляется по запросу бесплатно органам государственной власти, в том числе правоохранительным органам и судам, по находящимся в производстве делам, органам местного управления, органам государственных внебюджетных фондов, а также юридическому лицу о нем. Мы предлагаем дополнить этот пункт информацией о том, что бесплатно могут получать информацию средства массовой информации в виде выписки из государственного реестра. Нам представляется, что этот небольшой шаг, который может упростить журналистам доступ к информации. Также члены правительства внесли изменения в программу «Поддержка малого и среднего предпринимательства» на 2024 год. Источником финансирования программы являются средства республиканского бюджета в общем объеме 100 миллионов рублей. Часть этих средств будет направлена на приобретение оборудования по следующим видам деятельности: ремесленничество и народный промысел, промышленность и услуги, общественное питание, туризм. Значит, комиссией принято из 280 170 решений в отношении оказания мер господдержки. Однако, с учетом того, что действующим постановлением Кабинета министров были определены определенные критерии, в частности, лимиты по отраслям и лимиты по стоимости проектов, значит, для того, чтобы мы могли непосредственно уже по принятым решениям обеспечить меры господдержки в виде субсидий, нам необходимо произвести перераспределение в следующем порядке. Значит, исключение положения о пределах финансирования проектов стоимостью до 1 миллиона рублей в рамках одной отрасли и по итогам проведенного отбора изменить следующее соотношение лимитов. Туризм 44 миллиона 97 тысяч 500 рублей, общепит 19 миллионов 847 тысяч 286 рублей, промышленность 33 миллиона 561 тысяча 574 рубля и ремесленничество 2 миллиона 493 тысячи 640 рублей. В общей сумме лимит составляет 100 миллионов рублей, что соответствует изначально предусмотренному программой. То есть речь идет о перераспределении в пределах общего лимита средств. Для этого дополнительного финансирования не требуется. Внесены изменения в постановление о порядке оформления разграничения государственной собственности и формирования реестра собственности. Кабмин дал согласие администрации Гудаутского района на предоставление в постоянное пользование обществу с ограниченной ответственностью «Кэпитал» земельного участка площадью 0,45 гектаров в селе Хопста для строительства объекта размещения гостиничного типа. Аля Катавшка, Мила Джопуа, Абхазское телевидение.